Минулого тижня у Лондоні у посольстві України відбулося друге роуд-шоу, де презентували інвестиційні можливості Донецької області. Всього було представлено шість проєктів на минулій неділі, 24 октября, була зроблена презентація на базі посольства України в Лондоні. Несколько проєктів, які ми плануємо реалізувати непосредственно в нашій області, так сказати, з участием наших. Компании, которые зарегистрированы в Донецкой области. Ну, как мне кажется, мы получили большой интерес. Мероприятие прошло на высоком уровне профессиональном. Было очень много вопросов, много обсуждений. Присутствовали ведущие банковские организации различные финансовые организации, хедж фонды и последующие так сказать, события, и на следующий день и в субботу мы проводили ряд встреч именно посвященных так сказать, более детальному обсуждению этих проектов. Почему в Лондоне? Да, Лондон это одна из финансовых столиц мира а может быть и номер один. Вы знаете, что есть сити, где расположены крупнейшие банки. Это не только английские банки, это банки со всего мира, американские, то есть, ну, будем так, мировой капитал. Вот, поэтому там были и индусы, там были и арабы, там были и, скажем так, наши бывшие соотечественники, которые там работают. Тось був в принципі, якби достатньо манакультурний состав готували роут-шоу протягом останніх шести місяців. Під час підготовки були проведені дослідження щодо того, які ж саме проекти з більшою вирогідністю зацікавлять іноземних інвесторів. Враховуючи, що населення землі постійно зростає і дефіцит продуктів харчування стає все відчутнішим. То саме на сільськогосподарську галу все більше буде робитися ставка фінансовими структурами. Негласно вважається, що Для Украины сельское хозяйство является приоритетом номер один. И в этом они нас видят, и звучало такое слово, как житница Европы. У нас в Донецкой области находится 2, 2 миллиона гектар пахотной земли, из которых 1 из 7 миллионов – это непосредственно так называемая рилия, которая в обработке. Да, у нас зона рискованного земледелия, но тем не менее у нас есть достаточно интересных проектов именно в области переработки. Плюс у нас население одно из самых плотных в Украине, это 10% населения страны. И по ряду продуктов, по большинству продуктов мы являемся самодостаточными, но по ряду продуктов... Uh, Ми получаем продукцію из інших областей або импорту. серед проектів три стосувалися саме аграрного сектора. Общий об'єм ну, трьох проектів ну, плануємо інвестицій вообще капитальных вложений, скажем так, васім 85 дісімдесят п'ять мільйонів доларів, которых яких было було в различных формах предложено войти в финансирование 49% акционерного капитала. Первый проект это по переработке масличных культур, подсолнечника, сои и соответственно рапса. Мультимасличный завод на севере нашей области. Объемом переработки 1500 тонн по семенам в сутки. Потом это строительство элеваторного комплекса объемом хранения 100 тысяч тонн. И, соответственно, третий проект, как бы он тоже связан непосредственно так сказать, с инициатором проекта, он находится в Николаевской области, предлагается. Это проект строительства портоского элеватора, развития инфраструктуры. В разі реалізації проєктів продукцію планується продавати як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Ринок збито не обмежений, це й внутрішній ринок, це і Європа, і Азія можливо, і може бути і Америка. Тобто здесь, як би, не обмежена так сказати, область примінення. На сьогодні в Україні у сільське господарство гроші інвестуються здебільшого внутрішніми інвесторами. У нас всього було реалізовано Капитальных инвестиций в районе 700 миллионов гривен. Но это в основном деньги наших так сказать, внутренних инвесторов, это собственные ресурсы компаний, которые уже работают на территории области. Из таких вот знаковых последних, которые бы я хотел упомянуть, это проект, который реализуется сейчас в Волноварском районе строительства биогазовой установки. Реализует компания Экоплот. И там 70% капитала получено от банка реконструкции и развития под 6% годовых. Просто как бы ну, на сегодняшний момент является таким самым успешным наверное, примером реализации этих проектов. Презентацію інвестиційних можливостей готували з урахуванням того, що інвесторів зацікавлять проекти вартістю не менше 10 мільйонів доларів. США. також присутніх цікавили законодавчі нюанси, що гарантують їм повернення вкладених коштів. Був блок посвящений виступала компанія юридична із Києва, которая міністр уже ніж десятилітні ропит роботи з інвесторами і по судебным делам и по корпоративным различным и конфликтам и вообще структуризации бизнеса. Вот, они сделали очень хороший доклад, такой честный, откровенный, и у нас получился такой, будем говорить, со всех сторон презентованный, презентованные проекты, то есть со стороны, скажем так, тех, кто хочет деньги, со стороны тех, кто... Какие риски они видят? Вот. В общем скажу так, что была достаточно живая дискуссия по этому вопросу было много вопросов по рискам, по насколько защищенные там, возможность вывода димидентов, репатриация прибыли и все остальное. Вот. И мы в общем пришли к выводу, что как бы наверное, так, в совместном обсуждении что достаточно, Та сказаконодительне поле у нас достаточно непогане в этом отношенні по сравнению, там, скажемо, з іншими странами. Врожай зернових та зернобобових культур цього року в Україні може досягти 60 мільйонів тонн. але й недостатня кількість потужностей із зберігання та переробки сільгоспродукції не дозволяє частині врожаю потрапити до споживачів. Саме тому проекти, що дозволять зменшити цей дефіцит, цікаві і Україні, і інвесторам. Про те, що саме зараз треба посилити роботу з пошуку іноземних інвесторів, свідчать низка факторів. На самом деле, сегодня ситуация в мировой экономике очень тяжелая, скажем так, штормит. И, соответственно, деньги есть у инвесторов. Это мы видели, чувствовали, и это видно по общей обстановке в том же самом Лондоне. Потому что целая на недвижимость не падают, аренда растет. Все достаточно так выглядит неплохо. Да? Но, тем не менее, в такой ситуации, когда ну, непонятен а, дальнейший вектор развития экономики, когда, там, скажем так, две недели а, половина правительства Соединенных Штатов не работает, то, соответственно, в этой обстановке инвесторы предпочитают выжидать и смотреть, как как будет дальше развиваться дела. Вот. Соответственно, те ресурсы, которые присутствуют, за них идет конкурентная борьба, и мы в этой конкурентной борьбе должны участвовать. И, ну, по крайней мере, все отмечали, что мы сделали хорошую презентацию, и что мы должны постоянно это делать, чтобы мы постоянно должны себя рекламировать, демонстрировать, если мы не будем делать, то вообще ничего не будет происходить, и никто о нас не будет знать. Під час разговора с журналистом и і и прогнозировала на майбутний урожай. Несприятливі погодные условия не позволили за озимими это зерновыми 100% запланированной площади. Аномально дождливая погода. Вот у нас был министерский селектор, там выступал глава гидромецентра, и он сказал, что ну, сначала наблюдений с 1881 года, если я не ошибаюсь. да, это было максимальное количество осадков, которое выпало в Украине за там, там более чем 100 лет наблюдений. Да? И он там называл в Киеве превышением несколько раз. Ну и в том числе, вы же видели, что постоянно заливало. То есть мы не могли не собрать и мы не могли посеять. Соответственно ушли все агротехнические сроки. Там максимально уже кто на что раз до 15 Октября сеяли с большими рисками, что есть же риски, то, что оно не взойдет. Ну, вернее, оно взойдет и не успеет э, сформироваться достаточно, чтобы переземновать. Мы сегодня не досеяли где-то 80 тысяч гектар, ну, грубо говоря, так. Но тот урожай, который получен вообще по Украине, э, 50 миллионов зернобобовых уже сегодня это факт, вот, позволяет сформировать серьезные продовольственные ресурсы для того, чтобы, во-первых, спокойно перезимовать и, соответственно, иметь запас на начало следующего, ну как бы, продовольственного года. Да? Вот об этом и говорил министр. То есть баланс зерна постоянно держится на контроле и в случае каких-то резких колебаний у нас как бы достаточно. Объемы и механизмы, чтобы обеспечить продовольственную безопасность и стабильность, что касается хлеба. Ну а по поводу яровых, вы знаете, вот аграрии на это дело смотрят немножко по-другому, потому что когда вы сеете зимы, у вас, да, урожайность 30-40% выше, но вы отвлекаете средства, начиная с сентября, с сентября, октября и до июня, июля месяца, а здесь посел в апреле. Має сабр собрав тому же юлі у середньому час, що знадобиться іноземним інвесторам для прийняття рішення, може сягатиме 60 місяців. Отож, можливо, за півроку ми будемо підбивати підсумки і цьогорічного роудшоу.